хочу, чтобы остальные дни этого Нового года были тихими, спокойными, уютными, чтобы в семье у всех, если какие-то были неугодицы, неурядицы, все останется в этом году. А Новый год пусть будет светлым, теплым. Поздравляю всех горожан и всех своих близких с наступающим Новым годом. Вот, всем желаю здоровья, желаю, что все желают всегда от души. А я еще хочу на 10 помножить вот это все. Вот всем желаю здоровья, счастья, улыбок и всего самого хорошего. Поздравляю всех с Новым годом. Желаю счастья, здоровья, успехов в личной жизни, в работе, в учебе и всего самого наилучшего. Всех поздравляю с наступающим Новым годом. Желаю всем счастья, здоровья, успехов во всех начинаниях, чтобы у всех все получалось. И отпраздновать Новый год очень хорошо, чтобы этот год принес для вас очень много всего хорошего и запомнился надолго. С Новым годом, бабушка, с Новым годом, дедушка, с Новым годом, мама, с Новым годом, папа. Я желаю вам счастья, чтобы вы никогда не болели, и чтобы у вас были хорошие подарки на Новый год. Поздравляю с наступающим Новым годом свою семью, близких, родных. Желаем счастья, семейного благополучия, домашнего тепла, дружбы и любви. Дорогие саровчане, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Здоровья, удачи и всех земных благ. Поздравляем всех своих внуков, правнуков, сына Юрия, снаху Татьяну, внучку Элю, Юлю, Илюшу, Антошу, внука. Сына Игоря, Ярославу внучку, Ярослава правнука, Соню правнучку. От всей души хочу поздравить с наступающим Новым годом всех наших действующих клиентов, тех, кто